Со вчерашнего дня в городе Авдеевке обострилась ситуация. Участились обстрелы, которые продолжаются и до сегодняшнего дня. На данный момент в городе Авдеевке отсутствует электроснабжение, но есть восстановленное водопостачание, отопление есть. Также сотрудники полиции постоянно несут в усиленном варианте несения службы в городе Авдеев, увеличенное и усиленное количество патрулей. Только за вчерашний день в городе Авдеевке имеют разрешение 6 домо... частных домостроений и пострадало два мирных жителя. Это женщина 59-го года, которая возвращалась домой на улице Заводскую, получила осколочно-минные ранения. И мужчина по улице Седова, 79-го года рождения, который находился с утра у себя в подворе, также получила осколочно-минные ранения. В настоящее время они госпитализированы, их состояние здоровья стабильное, им оказана первая медицинская помощь. Также вчера на линию 102 поступило сообщение от местных жителей, которые проживают по улице Ливаневского, о том, что им необходима эвакуация в связи с обстрелами. Сразу же была оказана помощь данной семье. Эта семья Муж женой 80-го года рождения, который имеет двух малолетних детей, 13-го года рождения и 15-го. Семья была эвакуирована. В настоящее время находится в соседнем семье в безопасности. Связь с ними поддерживается. Ситуация очень напряженная, но контролируемая. Сотрудники полиции постоянно несут службу, оказывают независимость от постоянных обстрелов, оказывают помощь мирному населению. И каждое разрушение фиксируется в следственной оперативной группе. Сегодня в город Авдеевку направлен сводный отряд Покровского отдела полиции для оказания помощи всем гражданам, чтобы граждане чувствовали себя в безопасности и знали, что с ним всегда придет сотрудник полиции на помощь. Она ваша задача в первую очередь. соблюдение мир личной безопасности. Стрелы идут уже приближаются в город. Вы туда едете на две недели с одной целью оказание помощи местному отделению полиции, и то же самое быстрое реагирование на все сообщения граждан.